Вообще, в целом, хочется начать с того, что нужно изначально понимать цели ремонта. Есть совершенно разные цели. Есть капитальный ремонт, когда вы покупаете квартиру новостройку в бетоне, и вам нужно сделать все с нуля, там абсолютно нет ничего. Это один вид ремонта. Второй вариант – это косметический ремонт, обновление существующего уже какого-то жилья. Это другой вид ремонта. Плюс нужно понимать разницу в делаете вы ремонт для себя или вы делаете ремонт под сдачу. Соответственно, там все будет отличаться и в плане планирования бюджета, в плане реализации. И по срокам тоже нужно понимать, делаете вы для долгого проживания или буквально на пару лет. Это какая-то временная квартира, временное жилье, через пару лет вы будете переезжать, поэтому вам не требуется какой-то глобальный такой ремонт, очень дорогой. Но здесь нужно, так скажем, подходить к этому вопросу совершенно по-другому. Что происходит? Ага. Так что же вообще, что можно сделать, чтобы не спустить все наши средства, которые были запланированы изначально на ремонт, прям чтобы они не улетели в трубу очень быстро и так скажем, на первом же этапе. Давайте с вами разберемся. Как считаете, куда больше всего вообще уходит средств при ремонте? Материалы. Так, материалы. Отличный ответ, успокоительный, прекрасно. А сантехнику, я, кажется, услышала. Сантехника, материалы, хорошо. Еще варианты? Мебель. Ага, отлично, здорово. Опять же, мы затрагиваем разные сферы, очень здорово. Вы правы в целом, каждый по-своему прав, потому что на каждую из этих позиций уходит определенное количество денег. Но я считаю, на самом деле, больше всего средств уходит на переделки. Объясню, почему. Вы что-то запланировали, какое-то решение, купили для этого материалы. Все здорово, у вас уже на это все рассчитано, бюджет под это подготовлен. Но что-то идет не так, портится этот материал в процессе. И вот они, непредвиденные расходы, потому что переделки нужно купить материал заново, нужно заново заплатить за работу, еще что-то такое. Приведу пример, прям так скажем, свеженький, из недавнего. Я делала у себя ремонт в ванной комнате в своей квартире, в которой я живу. Соответственно, срок реализации был очень-очень сжатый. Нужно было очень быстро все сделать, потому что невозможно без ванной комнаты, понимаете, жить в квартире нормально. И я приняла решение установить терморегуляторы для теплого пола, купленные на Озоне. Я думаю, все понимают, что здесь произошло и в какой момент это произошло. Терморегуляторы проработали у меня 1,5 месяца. На этом все. Они сказали «до свидания», и пришлось приобретать, соответственно, все новое. Соответственно, самая большая боль ремонта, когда что-то выходит из строя. То есть буквально потрачено было, о чем я говорю. Китайские терморегуляторы на Озоне были куплены за 5000 рублей. Там сломался датчик, который идет к ним, датчик теплого пола. Соответственно, нужно было купить новые датчики. Благо, терморегуляторы у меня были другие, но к ним не было датчиков. Пришлось купить новые датчики, соответственно, плюс 4000 рублей, и заплатить мастеру за то, чтобы он все это поменял. Соответственно, я потратила уже не изначальные 5000 рублей, которые были запланированы, я потратила уже 11 000 рублей. У себя в Инстаграме, в моем личном, я рассказывала и про этот случай, конечно же, и вообще в целом я рассказываю и показываю какие-то нюансы ремонта. То есть помимо нашего основного канала, нашей студии, в личном Инстаграме я тоже рассказываю различные нюансы ремонта. Ну и главный вопрос, лучший способ сэкономить в ремонте. Как считаете, какой? Не делать. Прекрасно.
заранее планировать, отлично. Вот с первого ряда очень здравая мысль. Соответственно, лучший способ сэкономить – это не экономить. И делать все хорошо с первого раза. Потому что любые переделки влекут за собой дополнительные траты. И если вы сэкономите на первом этапе, да, где-то вот на каких-то нюансах, как получилось в моей ситуации, были потрачены, соответственно, лишние средства. Ну, соответственно, не должны мы рисковать, да, лучше все делать хорошо сразу. Итак, прекрасно, у нас здесь что-то поехало. Давайте поговорим, вот в самом начале, да, я задавала вопрос, что вы считаете там важными составляющими. И какие же, на наш взгляд, 3 важные составляющие успешного ремонта? Из чего, в общем-то, складывается весь успех хорошего, качественного ремонта. Естественно, первое – это грамотные строители, которые понимают, как и что нужно делать, чтобы потом проблем не было. Второй пункт – это поставщики. Поставщики – это мы говорим о, да, магазинах, салонах, в которых вы приобретаете все необходимое для ремонта, начиная от сантехники и заканчивая краской. То есть двери, полы, абсолютно все элементы для ремонта. И, естественно, в этой цепочке не обойтись без еще одного составляющего – это дизайнер, специалист, который занимается ремонтами ежедневно и, соответственно, понимает от и до все нюансы, которые есть в процессах ремонта. Чтобы вот этот кадр, да, у вас был от счастья, когда вы приходите в новый интерьер, в свой дом, и вы плачете от счастья, а не от горя, когда видите вот эту вот всю историю, если один из пунктов не сложился у нас. Давайте подробнее разберем по каждому пункту вот всех важных составляющих. И начнем с строителей. Здесь у нас в зале как раз прозвучала одна из болей, да, по поводу строителей, того, что одни приходят, говорят одно, как лучше сделать, другие приходят, говорят другое, как лучше сделать. То есть строители в целом это для многих боль, потому что результат бывает совершенно разный. Что важно, да, ну вообще, если мы говорим про строителей, почему именно эта составляющая очень важна для успешной реализации ремонта? Естественно, это качество. Хорошие руки сделают все хорошо с первого раза, да, не будет проблем потом в дальнейшем, что что-то где-то не встало, не получилось, криво, косо. Или знаете, вот сейчас тоже очень много видео там про укладку плитки, наверняка вам попадалось там с какими-то гигантскими щелями непонятными, вот это все криво, косо. Это же кровь из глаз и боль отдельная. Ну и, естественно, что здесь важно, это безопасность. Да? Это все-таки ваша безопасность, вам в дальнейшем там жить в этом интерьере, в этом доме. И элементарно некачественно сделанные работы, они просто могут быть опасны для жизни. Ну, и понести за собой дополнительные траты. Например, плохо сделанная сантехника чревата возможным затоплением соседей. Да? Не только даже вашей квартиры, а еще и соседей. То есть это испорченный свой ремонт, да, новый, в который вложено очень много сил, времени и, естественно, денег. А еще и затраты на то, чтобы потом ремонтировать соседей. А про электрику я вообще не говорю, да, вы же понимаете, что это там какие-то короткие замыкания, не знаю, пожары и что-то такое может случиться. То есть здесь нужно доверять, естественно, профессионалам. Здесь поделюсь одним примером по поводу, да, вот мы же говорим про траты. Почему вот мы так очень за этот пункт держимся, что строители должны обязательно быть качественно выполняющие свои работы. В Москве у нас был объект квартира, на которой заказчик выбрал свою бригаду, с которой он уже делал там какой-то ремонт когда-то. Он сказал, что они все очень делают классно, все умеют, все знают.
Мы сказали, хорошо, пожалуйста, это ваш выбор, мы как бы здесь не настаиваем ни на чем. В какой-то момент заказчик присылает нам фотографию и говорит, Елена, а там нормально вообще, вот у нас швы какие-то межплиточные, километровые просто, здесь просто не очень видно, там очень большой шов на самом деле, а это крупноформатный керамогранит, совершенно не бюджетный, больших размеров, там 60 на 120, насколько помню, была плита. И вот он как бы был крайне недоволен, удивленный, спрашивал вообще, какие должны быть нормы, почему вообще этот вот так вот сделали. Естественно, он остался недоволен, и это переделывалось. Переделывалось это был поиск, соответственно, нового плиточника, кто сделает это качественно, и покупка нового керамогранита. Затраты увеличились на всю эту историю, соответственно, в 2 раза. Да? Был запланирован один бюджет, он увеличивается просто в 2 раза из-за того, что были выбраны строители, к сожалению, неграмотные. Ну или контроля у них не было достойного в виде дизайнера. Нет, просто дело в том, что дизайнер не спасет, вот если человек вот приходит на объект, да, а он уже положил плитку, и ты видишь вот эту ситуацию. Но он, может быть, должен уточнить сначала. Ну, это было бы прекрасно, если бы это было именно так. Здесь, да, видео было, ну, вот эти вот все боли, это, конечно, все очень утрировано, но чтобы вот таких ситуаций не происходило, потому что это все чревато последствиями, еще раз скажу, не только финансовыми потерями, да, но и в том числе вашей безопасностью элементарно. Соответственно, как один из пунктов, составляющих все-таки успешной реализации ремонта, строители, это очень-очень важно. Расскажите, пожалуйста, у кого были какие-либо истории, вот, связанные со строителем? Может быть, у вас была какая-то вот ситуация, там, не знаю, выключатель в шкафу или что-то такое, какие-то страшилки? Да-да-да. Прекрасно, прекрасно. Без выключателя в комнате. Очень здорово, да? Вот свет включать нужно. Знаете, вчера буквально видела видео, включение света на балконе было, сделали тут розеточку, и между ними 2 вилочками, тогда свет на балконе включается. Вот такая вот прекрасная история. Поэтому, конечно же, да, очень важно обращаться к проверенным, хорошим строителям. Как же, спросите, да, как выбрать хороших вообще строителей? На какие, собственно говоря, факторы обращать внимание? Начнем, наверное, с того, что очень важен опыт работы. Мы всегда говорим, что если мы говорим о все-таки каком-либо проекте или более-менее хорошем ремонте, то у строителя должен быть опыт работы именно с дизайн-проектами, с дизайнерами. То есть не ремонт 2000-х годов, да, когда у нас там вот эти вот гипсокартонные потолки, потому что всего этого сейчас уже, естественно, нету, никто это не делает. А в портфолио работ должны быть современные интерьеры. Желательно, помимо, естественно, фотографий, съездить на объект, прям, то есть сказать, пожалуйста, где можно посмотреть в реальности качество ваших работ, поехать и посмотреть прямо на месте. Хороший строитель никогда не откажется, они, естественно, согласятся, привезут вас на любой из своих объектов, на любом этапе работ, что на черновом, что на чистовом, да, там максимально уже, и покажут качество своих работ, потому что они в нем уверены. Второй пункт – это, естественно, договор. Ну, все-таки, на мой взгляд, это очень важный момент, чтобы потом, опять же, не получалось каких-то вопросов, сбегающих строителей, там еще что-то такое, да, все четко по договору, тогда у всех есть ответственность. И тоже важный пункт, на мой взгляд, это ответственный прораб, то есть человек, который отвечает за всех работающих на объекте.
Можно, да, брать разных людей из, так скажем, ну, то есть отдельно взять плиточника, там отдельно сантехника, отдельно электрика, но кто-то должен за них отвечать, либо вы самостоятельно просто будете заниматься этим вопросом, да, и за ним, за каждым следить, смотреть, все ли он правильно сделал, все ли сделано хорошо. Третий пункт – это смета. Смета должна быть максимально полной. Вот здесь тоже обращаю ваше внимание, что необходимо прям вот, чтобы по пунктам все было досконально прописано, прям вот до мелочей, в виде наклейки какой-либо ленты там армирующей, или запил керамогранита под 45 градусов, установка подрозетников. Ну, то есть вот прям до самых-самых мелочей, не просто стена, допустим, оштукатурена и покрашена, а там гораздо больше этапов. Там оштукатурено, загрунтовано, отшпаклевано, там еще загрунтовано, и только потом покрашено. То есть вот когда это все прописано максимально подробно, соответственно, потом у вас в дальнейшем не будет каких-то дополнительных расходов от того, что они приходят, да, и говорят о том, что ну вот тут у нас как бы какие-то доп. Работы появились, вот тут какие-то доп. Работы появились. Опять же, хорошие качественные строители, они все изначально это учитывают и не ходят потом, не дособирают, так скажем, деньги, да, за какие-то доп. Работы. Да. Возможно, это как-то естественная практика. Те, кто, если мы делаем эконом-ремонт какой-то, 90% мастеров, которых мы приглашаем, они называют итоговую сумму, скорее всего, и не расписывают никакую смету. Ну, то есть, допустим, потом они не берут у меня деньги дополнительно, но тем не менее расписать смету для них какой-то сложный процесс, видимо, они там оценивают это примерно для себя, как бы насколько бы они это сделали. Вот есть ли какой-то, не знаю, лайфхак или как стребовать смету человека, который не хочет ее давать? Как стребовать смету? Очень интересный вопрос. Ставить условие, что вы будете работать только в тот момент, когда вам предоставят полную, расписанную, понятную схему всех расходов, потому что оплачивать по вот просто итоговой суммой вы не можете, да? Вы можете оплачивать поэтапно за выполненный этап работ. Оплачено штукатуривание, да, определенная сумма за это, соответственно, выдается. Сделаны сантехнические работы, определенная сумма за это выдается. А если много всяких, как бы мелких, я не знаю, как назвать, мелких доделок, то есть тут надо отпилить гвоздь, там, болгарку, здесь надо чуть-чуть вот это поделать, здесь надо чуть-чуть вот это. Они должны включить смету, или мы как-то, типа, делать пункт, там, иные доделки и закладывать в него какую-то сумму? Они, наверное, эти доделки не могут изначально. Обычно просто какая-то определенная сумма, она учитывается изначально в смете вот на такие расходы, потому что они есть 100% всегда и везде. Но не бывает такого, знаете, как в ремонте говорят, что это сопли, надо сопли подтянуть, дособрать сопли, потому что они есть всегда в каждом ремонте. Объем от сметы или какая адекватная сумма должна быть заложена? Но вот эти сопли процентов. в процентах. В процентах от сметы. Там минимально писать 10 тысяч, или потом 1 пункт. И как потом доказать, что это не стоило вообще 10 тысяч, потому что потребовало мало? Или когда они говорят, что вот сколько собрали, давайте нам больше. Вот когда вот это вот подсобрали, давайте нам больше, значит, они изначально там где-то занизили уже стоимость. Ну, то есть они изначально занижали стоимость, чтобы потом, вот как бы, если что, вы их выберете, но они потом дособирают это вот этими всеми. Наоборот, было понятно, что, например, вот в их части работ не было ничего такого там особо, что им пришлось разворачиваться сильно. Но при этом у нас в смете заложена достаточно большая сумма. Тогда как это? Ну, достаточно большую сумму, я бы не сказала, что достаточно большая сумма они закладывают, но по опыту там, не знаю, мне кажется, это около 20 тысяч рублей закладывается. Да, большую там раскидать это как бы сложно. Но вот 20 тысяч рублей, да, там на прочие расходы, это обычная такая вот, мне кажется, история, потому что вот на какой объем? Это очень сложный вопрос, потому что это может быть и на объем, в принципе, там на смету, не знаю, на 1 000 000,
а может быть на 2 миллиона в целом. Ну, то есть это не идет речь о том, что работа на 500, там, на 200 тысяч, а мы 20 тысяч закладываем на больший расход. Я вот честно по опыту, просто у нас сумм на 500, там, 200 тысяч в ремонтах не было, потому что, опять же, мы делаем в основном капитальные ремонты, да, и это там глобально все очень серьезно, и ну, там немножко другие суммы все-таки фигурируют. У нас был опыт до миллиона суммы, и ну, там все равно закладывалось, вот, мне кажется, сумма там около 20 там, тысяч рублей на какие-то вот эти доделки. Ну, то есть в целом, опять же, строители просто оценивают свое время, то есть сколько они потратят потом вот на это. То есть если там, они могут попросить, если потом в итоге, грубо говоря, они на эти доделки потратили не 3 дня, как рассчитывали, а провели там 2 недели. Ну, то есть тут, наверное, это резон. То есть в целом это оценивается временем, да, проведенным вот на вот эти все мелкие собирания мелких доделок. Что еще хочу сказать? Вот по QR-коду мы в нашем запрет-грамме, у нас была прям серия сторис, от какой бригады стоит отказаться, какие причины, в общем-то, есть для того, чтобы даже выбранную бригаду лучше выгнать. И еще здесь скажу, что вот как выбрать хороших строителей, да, мы здесь рассмотрели в целом несколько причин буквально. У нас есть целый гайд по выбору строительной бригады. И, соответственно, мы его обязательно всем, оставившим в нашем телеграм-канале отзыв, вышлем, чтобы у вас был уже более полный список всех пунктов, на которые стоит обращать внимание при выборе строительной бригады. Еще раз, да, за отзыв о нашем мероприятии. Всем подарим гайд. Двигаемся дальше. Второй пункт, второй очень важный пункт, важная составляющая успешного ремонта – это поставщики. Поставщики, мы их называем партнеры, потому что в этой цепочке это неотъемлемое звено, которое помогает нам реализовывать успешно проекты и реализовывать прекрасные интерьеры. Почему, собственно говоря, важно, да, поставщик? Мы вначале, я в целом, да, проговорила, вот, например, про сломанный терморегулятор. Если бы я изначально обратилась к поставщикам-партнерам и приобрела качественный терморегулятор, который бы мне порекомендовали с учетом опыта, да, поставщики имеют определенный опыт, определенные знания в своей области. То есть мне бы посоветовали хороший терморегулятор, который точно не сломался бы через 1,5 месяца, он бы прожил нормально у меня много-много лет, и никаких проблем бы с ним не было. Соответственно, поставщики вам помогут в этом плане, да, сэкономить, не приобрести какой-то некачественный товар, который у вас выйдет из строя там, через короткий срок, и вам придется потратиться еще раз и приобрести, потому что они в целом, да, своей репутацией отвечают за проданный товар. Ну и не только репутацией, да, соответственно, потом гарантийной поддержкой, естественно. То есть поставщики, которые физически, да, продают товары, они не пропадут потом у вас из поля зрения, так скажем, да, как, например, какие-то онлайн-магазины товаров где-то на маркетах, которые вот сегодня он есть, а завтра этот магазин закрылся, и ищи их, где, что, кому возвращать вот этот сломанный терморегулятор, да, где вообще теперь найти этого там человека, например. Соответственно, когда есть физическая компания, где вы приобрели товар, вы можете прийти потом в дальнейшем к каким-то вопросам, что-то произошло с товаром, там, замена в гарантийный случай, не гарантийный случай. То есть эта поддержка потом в дальнейшем, естественно, тоже поможет сэкономить ваши средства. Почему, собственно, не маркетплейсы, да, вернемся еще раз к этому вопросу. Во-первых, проверка товара. Вот он вам пришел мне этот терморегулятор, откуда я знаю, насколько он качественный, будет ли он хорошо работать и долго ли он будет работать. Я абсолютно никак это знать не могу.
Понятное дело, что в целом поставщики тоже не будут там его проверять, насколько он супер прям идеально вообще, вот все у него классно. Но, опять же, да, они отвечают за гарантию этого товара. И в дальнейшем, если вдруг вы при установке что-то с ним произойдет, вам его вернут и поменяют, или вернут деньги. Соответственно, да, это тоже относится к возврату товаров. На Озоне, например, есть очень множество товаров, которые приезжают из Китая. Я думаю, вы видели, там всегда подпись такая, да, приезжает из-за границы. И этот товар, например, когда вы его уже получили, но не всегда можно потом вообще вернуть в целом, потому что кто его потом будет в Китай обратно отправлять. И как вообще это все будет реализовываться, непонятно. А опять же, он у вас проживет 2 недели, что-то с ним произойдет, потом как с этим всем разбираться, непонятно, соответственно, потраченные деньги выкинутые просто на ветер. У нас тоже в нашем запретграмме было видео, наша Анастасия. Это, мне кажется, ее очень любимая тема вообще по поводу маркетплейсов. Давайте вот это вот закажем на маркетплейсе, а мы там увидели это дешевле, потому что, ну, тут очень много причин, почему не стоит этого делать. Во всяком случае, если мы говорим о каких-то предметах, которые относятся там частично к инженерным сетям, да, то есть если мы говорим там, например, про сантехнику, про электротовары, какое-то электрооборудование, светильники, то есть вазочки, подушечки, вот это все декоративное, все здорово, там какой-нибудь столик небольшой, в целом с этим нет проблем, да, там, потому что это не тот предмет, опять же, который относится там к нашей безопасности и к дальнейшим эксплуатационным вещам таким более серьезным. Поэтому вот по этому QR-коду у нас был рилс как раз с причинами, почему мы не работаем с маркетплейсами, от нашей Анастасии. Да, это точно. Уточнение, да, вот знаете, например, нюансы монтажа какого-нибудь элемента, там, светильника. У нас был такой момент, что приехал светильник, и абсолютно непонятно, как его монтировать, там какая-то сложная схема, инструкции как таковой не было. Поставщику мы всегда можем написать, запросить, пожалуйста, чтобы производитель прислал инструкцию, как это монтировать, чтобы нам это как-то объяснили, пояснили. А у кого мы, собственно говоря, запросим этот вопрос на Озоне? Ну, вряд ли нам кто-то что-то внятно ответит. Вот, поэтому вот такие все моменты, вот мы как раз... Если ответят, то эта переписка займет очень продолжительное количество времени, а у нас время — это деньги, сами. Да, все верно. Это, опять же, это время. Очень часто... Быстрее контакт здесь найти, чем искать поставщика на маркетплейсе, кто производитель, где производитель, контакты. Да. Занимает время, тем более в нашей работе у нас каждая минута. Да, все верно. Это... От производителя, если, опять же, да, но по большей части стоимость этого товара, она не будет тогда в этом случае ниже, если она будет у кого-то другого приобретаться. Прошу прощения, какой смеситель? Угу. Ну прям приехали. Ну это... Если это действительно был продавец, если же это был какой-то магазин, соответственно, возможно, этот процесс занял. Скорее всего, именно так, да. Если, вот такой вариант, да, возможен, когда есть, опять же, физический человек, да, с кем можно эти все вопросы решить, а не просто где-то абстрактно переписываться с менеджером в интернете, где-то что-то пытаться выяснить, сколько времени у нас уйдет, да, на вот эту всю историю. Ремонт на этот момент, там, не знаю, встанет, не встанет, а вы, например, может быть, живете на съемной квартире и ждете, пока у вас закончится, да, и вы потратили деньги на эту съемную квартиру за это время, да, там лишние 30 тысяч рублей. Стоило ли оно того, да, вот этот смеситель, сэкономленные пару-тройку тысяч рублей на смесителе, когда потом это выливается в совершенно другие вот эти расходы.
То есть тут всегда нужно оценивать вот эти все риски. Ну, в основном мы больше говорим именно, когда прям вот сильно, знаете, пытаются сэкономить, там, смеситель китайский с Озона, ну вот прям по полной, который однозначно там ничего хорошего с ним не будет, но вот рискнуть, как говорится, хочется, да? Как у нас там было видео. Как мы вообще выбираем поставщиков, да, с кем мы работаем? Есть несколько факторов, для нас очень важно. Во-первых, это консультирование по продукту. Ну и в целом, да, я думаю, вам тоже пригодится, как в целом обращать внимание на какие нюансы при общении с поставщиками, да, кому вы обращаетесь за покупкой товара. Консультирование по продукту. Обычно, ну, то есть хорошие поставщики, они не будут вам навязывать какой-то определенный бренд. Они вас проконсультируют по разным брендам и предложат вам самый подходящий вариант по вашему бюджету. То есть это не будет какое-то там супер завышение цены, что вот нам надо вот это продать, мы обязательно все будем вам только вот это вот пытаться продавать, и все остальное будем говорить, что оно не очень. Нет, все-таки ответственные поставщики, они обязательно вас проконсультируют по совершенно разным товарам, просто по своему опыту выскажут, что вот этот товар, допустим, он менее качественный у нас были, по нему рекламации. Рекламация – это когда там идет какой-то возврат, какая-то проблема, еще что-то, да, заявления идут, что вот с ним что-то не так. То есть, соответственно, у него богатый опыт в этом плане, и он обязательно вам скажет, что вот просто не потому, что там я не хочу это продавать, он дешевле как-то там или какой-то дешевый товар, потому что вот у него просто уже был опыт, что очень много возвращает, например, этот товар. Предлагают аналоги по бюджету, да, то есть они опять же говорят, что чтобы нам уместиться в ваш бюджет, в вашу смету, давайте рассмотрим вот, например, вот этот вариант. Я понимаю, что вы хотели вот этот, но вот, может быть, вот этот вариант вам тоже будет интересен. Соответственно, то есть вам предлагается совершенно разный пул товаров. Грамотное коммерческое предложение или счет. Вообще отдельная боль, тоже от Анастасии, просто как каждый раз это прям боль, потому что есть поставщики, ну, соответственно, магазины, да, которые почему-то не понимают, что очень важно также преподносить информацию понятным, доступным способом, а не написанную от руки на листочке бумажки. Ну вот правда, неужели в наше время очень сложно быстренько собрать какую-то табличку, да, понятное коммерческое предложение, расписать все стоимости, все, что входит у вас, то, что вы предлагаете в какой-то там комплект, например, что вот эта ванна, к ней нужен вот этот сифон, там, вот эта раковина, к ней нужен вот этот слив-перелив там, или еще что-то. То есть вот какие-то вещи, все это понятно, четко расписано. Но до сих пор, к сожалению, есть поставщики, магазины, которые просто от руки пишут «ванна», такая-то сумма. Что в этой ванне, куда, зачем, почему нельзя это все подробно расписать. Да, поэтому опять это вопрос времени. Вопрос времени, конечно, но это очень важный вопрос, потому что это говорит опять же, о статусе компании, об отношении к покупателю, да, о том, что все-таки люди понимают важность всех, так скажем, этапов в ремонте. И ничего, соответственно, не скрывает. Это как со сметой, да, та же самая история, когда, грубо говоря, что-то там мы общую сумму назвали, а что туда входит, каким образом, непонятно. А когда есть все четко, подробно расписано, соответственно, у вас вопросов меньше возникает, да, вот все, я вижу, у меня здесь вот это, все, мне больше ничего не нужно, у меня полный комплект. Ну и здорово, когда поставщик – это официальный представитель фабрики, например, да, или официальный дилер, как мы, собственно говоря, здесь и поговорили про Озон, да, то есть когда это официальный представитель, соответственно, однозначно все вопросы потом можно будет задать ему. Ну и отзывы, да, никто не отменял. Если есть какие-то возможности узнать отзывы где-то, почитать или спросить у знакомых, то это тоже будет очень хорошо. Ну и третий важный пункт, составляющая успешного ремонта – дизайнеры. Те люди, которые, так скажем, ну не то что стоят не во главе, а в начале вот этой всей цепочки, да, ремонта. То есть сначала проект, потом строители
и потом закупка всего необходимого. Ну, либо это там второе, третье, да, параллельные истории. Ну, естественно, конечно, обычно начинают все-таки первостепенно искать строителей, да, под ремонт. Но все-таки дизайнеры, знаете, это вот такая составляющая. Не все, конечно, естественно, обращаются к дизайнерам, но чем могут быть полезны дизайнеры в плане экономии в ремонте? Были у кого-то в зале опыт работы с дизайнерами? Так, прекрасно, прекрасно. О, здорово, здорово. И как? Поделитесь вашим опытом. Был положительный или отрицательный? С дизайнером, чем А почему лучше с дизайнером, чем без? Потому что во-первых, сложно придумать какую-то концепцию, что-то такое. Потом технически все это, где ты хочешь там какой-то розетку, где ты хочешь выключать, какой он должен быть, проходной, непроходной. Такие мелочи, о которых можно сразу не подумать, а дизайнер продумает все. Кстати, если потом еще и бригада сделает все по дизайн-проекту, который тебе понравился, это вообще живешь с удовольствием много лет, и все нравится. Отлично, здорово. Это положительный опыт, я считаю. А у кого-то был отрицательный опыт с работы с дизайнерами? Так, поделитесь, очень интересно. Просто иногда дизайнеры не слышат за запрос. То есть есть такие дизайнеры творческие, творческие люди, и они, условно, это говорят, мы на цены не смотрим. Нам нравится, думаю, 500 тысяч, но отвечать на цену смотреть. Поэтому здесь вот в этом у меня лично была проблема, что очень творческий подход, красивый визуал, но при этом на практике очень сложно подобрать материалы, потому что просто невозможно влезть в бюджет. И в плане всего даже выпускных проектов, поэтому пришлось потом с другими дизайнерами справлять даже. Интересно, очень интересно. Это как раз, мне кажется, вот к изначальной нашей мысли, да, которую я говорила, для нас, вот как наша студия дизайна, для нас очень важна реализация проекта. Не просто отрисовать классный дизайн, придумать что-то супер крутое, вау-вау-вау, просто все максимально красиво, в котором, да, ванна за 500 000, кухня за 3 миллиона, там еще что-то. Это все очень здорово, это классно, правда. И с большим удовольствием, я думаю, все бы дизайнеры бы... Да, конечно, вот просто там итальянская ванна Антонио Лупи, там из цветного стекла за 1,5 миллиона рублей, ну классно вообще, вот не отрицаю, очень выглядит невероятно круто, но не у всех, к сожалению, есть такая возможность, да, поэтому все-таки дизайн – это основа ремонта дальнейшего, основа дальнейшего проживания людей в этом интерьере, а не просто красивая картинка. Соответственно, дизайн должен быть реализуемый и вписывающийся в бюджеты, да, изначального заказчика. Например, у нас есть такой принцип работы. Мы не начинаем работу над проектом, в целом даже не переходим к договорным отношениям, пока мы не согласовываем техническое задание на разработку дизайн-проекта, в котором очень важным пунктом является бюджетная его реализация. Мы, естественно, понимаем, что люди, которые не сталкиваются с ремонтом ежедневно, они не понимают, что может сколько стоить и сколько вообще это может выйти. Им нравится картинка, да, они не смотрят и видят: классно, мне это очень нравится, хочу так же. При этом дизайнер видит картинку так: вот это 30 000 рублей, вот это 100 000 рублей, вот на это решение у нас еще здесь уйдет там 50 000 рублей, там вот эта тумбочка за 70 000 рублей, и у нас там складывается уже определенная сумма на реализацию вот этого дизайна, да, который вам нравится. И, соответственно, мы изначально вот, так скажем, на берегу, да, до того, как мы переходим все-таки к разработке дизайн-проекта, мы общаемся и обсуждаем то, что вы хотите, соответствует ли той сумме, которую вы планируете на это потратить. И если мы видим, что там вот ваши пожелания, они прям сильно не соответствуют тому бюджету, который запланирован, то мы говорим: смотрите, что мы можем здесь сделать. Либо мы можем от каких-то решений отказываться в пользу экономии средств, чтобы мы уложились в этот заданный бюджет, либо мы можем
например, вы готовы на то, что вот эта сумма, она у вас уйдет на основной ремонт, на все основное, а уже какие-то дополнительные элементы будут покупаться потом, соответственно, в процессе, как вы будете жить. Ну, то есть элементарно, вы сделали ремонт, поставили кухню, ну, у вас есть сантехника, у вас есть кухня, у вас есть матрас. То есть вы заезжаете и постепенно, соответственно, докупаете там кровать, диван, столики, там еще что-то такое. То есть, ну, для жизни основное есть, а все остальное идет вне бюджета. Но, соответственно, мы сможем сохранить вот все те идеи по дизайну, которые вам изначально понравились на картинках, да, которые вы собирали как референсы. Как вы относитесь к временным вариантам? Тоже часто есть временные варианты. То есть, ну, там диван за 15 тысяч, пускай он у меня постоит. Как вы к этому? Нет ничего более постоянного, чем временное, знаете, да, эту фразу. Но на матрасе все-таки нет. Обычно кровать все равно покупают в ближайшее время. Нет, бывали, конечно, ситуации, когда покупали, да, временный там какой-то диван, не очень дорогой, и потом, чтобы уже приобрести хороший, полноценный. Опять же, это зависит от того, как вы к этому относитесь. Для нас, понимаете, это не реализация проекта, не столько наша какая-то вот нам надо обязательно, вот прям вот все, вот идеально, вот прям вот каждая деталь. Конечно, очень здорово, когда проект реализуется полностью по задумке, да, от самого начала до самого конца. Но мы прекрасно понимаем, опять же, в реалиях, современных реалиях ремонта, что пока мы начали делать ремонт, к его концу сумма может увеличиваться просто потому, что инфляции, ситуации и все что угодно, и цены выросли там на 10-15%, и у вас вот там бюджет на 20% и не хватило как раз на вот эти все подорожания. И прекрасно, вы поставите временный диван, но вы уверены, что вы запланировали себе покупку, вот буквально через там 2-3 месяца вы запланировали покупку того дивана, который был изначально запланирован. Ну здорово, классно. Если вам это по душе и вам в этом комфортно, ну отлично, почему бы и нет. Что-то я много тут уже, по-моему, проговорила. Просто техническое задание вообще, вот это бюджеты, это очень такая моя любимая тема, потому что очень от многих слышу как раз вот эту ситуацию того, что да вот нам прошлые дизайнеры нарисовали, а там диван был за какую-то там космическую сумму и еще что-то. То есть у нас принцип другой. Мы рисуем реальные предметы, реальные объекты сразу же, которые вы потом и приобретаете, чтобы картинка соответствовала итоговой реализации. Так. Собственно говоря, почему дизайнеры, вообще чем дизайнеры, да, могут вам помочь в плане экономии? Ну, во-первых, дизайнер знает как минимум несколько визуальных решений одного и того же, нет, не так скажу, несколько вариаций одного и того же решения дизайнерского, да? То есть, например, всеми любимые теневые вот такие вот швы сейчас на стенах, да, современные. Вот этот теневой шов, теневой профиль, он стоит порядка 2-3 тысяч рублей за погонный метр. То есть там на одну полосу уже надо потратить там 10 тысяч рублей, грубо говоря. Мы знаем как минимум еще 2 способа решить эту задачу более бюджетно. Соответственно, мы можем предложить вам не в ущерб эстетике, но вариации подешевле. Хороший проект, естественно, это уже сама по себе экономия, потому что изначально у вас все прописано и рассчитано. Это все таблицы со всеми материалами, со всей сантехникой, электрикой, там, светильники, мебель. То есть вы заранее, соответственно, до начала ремонта, вы уже видите в цифрах, где у вас что запланировано. Какой это керамгранит и сколько он стоит, и сколько вам на него потребуется, соответственно, в дальнейшем потратить средств. То есть все это уже в цифрах, все оцифровано. Ну и, соответственно, не менее, я считаю, даже, наверное, очень самый важный пункт – это экономия ваших времени, нервов. Потому что даже есть, вот вы себе представляете хорошо в целом, что вы хотите сделать, да?
Ну вот у вас есть уже какие-то референсы, вы знаете, вот тут я хочу вот это сделать, вот тут вот это, в целом мне нравится вот такой цвет пола, но сколько времени вы потратите на то, чтобы найти этот пол, да, который вам понравился, или ту плитку, тот керамогранит, который вам понравился на картинке. А потом сколько нервов и сил вы потратите, проведя на этой стройке, чтобы объяснить строителям, где вы хотите и каким образом вы хотите, чтобы был уложен этот керамогранит, да? В каком направлении, еще что-то, по швам даже, мы с вами сегодня обсуждали. Про розетки и выключатели вообще, мне кажется, да, тут отдельная история того, что это все же нужно объяснить, самому спланировать, где у вас что будет, какие розетки для чего, в каком они должны быть месте, на какой высоте. Я уже не говорю о каких-то вещах, которые, ну, вот такие более сложные, когда там касаемо кухни. За какими предметами техники могут быть розетки, а за какими они быть не могут, соответственно, да, такие более сложные нюансы. Ну, в общем-то, я думаю, здесь, ну, однозначно понятно, что это, когда у вас все заранее прописано, есть четкая схема, да, соответственно, вы потратите гораздо меньше времени, нервов, своих сил на то, чтобы вот это все изначально собрать в единую какую-то картинку. Еще раз, да, почему, вот, собственно, работа с дизайнером поможет вам сэкономить на ремонте. Ну, во-первых, у вас будет изначально спецификация. Спецификация – это таблица. Таблица со всеми прописанными, заложенными в проекте материалами, техникой, сантехникой, электрикой, в общем, все, что у вас было использовано. И, соответственно, вот эти все таблицы в том числе помогут спланировать ваши затраты и распределить их по времени. Да? Это то, что я говорила в начале по поводу строителей, да, почему смета важна по этапам, потому что будете оплачивать по этапам, здесь то же самое, работа проводится по этапам, закупки производятся тоже по этапам. Вам не нужно в самом начале ремонта бежать и покупать краску, да, для стен, потому что она вам понадобится через несколько месяцев. Сейчас там самое важное, например, приобрести сантехнику или там у вас идут замены радиаторов. Это в самом начале, да, уже самые важные предметы, которые будут нужны вот прямо на начальном этапе стройки. Соответственно, здесь будет очень важно вот это распределение. Дизайнеры помогут вам распределить, когда и что будет из бюджета уходить. То есть даже если где-то что-то и подорожало, да, в какой-то момент, но это, опять же, не в рамках того, что вам надо сразу там не 2 миллиона выложить, а 2,5 резко, да, в какой-то момент, а это какая-то небольшая сумма на каком-то этапе, да, которая, в общем-то, не даст вам вот прям сразу, как говорится, все, ремонт останавливается, деньги закончились. Такой проблемы не будет. То, что я говорила по поводу лайфхаков, да, по поводу дизайнерских решений. То есть мы видим как минимум несколько вариаций для одного и того же решения. Что мы можем еще сделать, каким образом мы сможем сделать это по-другому, но сохранить ту же самую эстетику, ту же самую идею. Еще раз, да, заранее, что сколько стоит. Все понятно. Тут уже без комментариев. Смета работ строителей, соответственно, с дизайн-проектом становится более прозрачной и более понятной. Когда есть четко прописанное, что вот здесь вот должен быть такой элемент, вот здесь какая-то там другая покраска, вот здесь обои должны быть наклеены, вот здесь там полочки из керамогранита. Соответственно, вам это строители все смогут четко рассчитать. Да, вот за этот вид работ вот столько-то, вот за это ваше решение вот такая-то сумма будет. Смета будет более прозрачной, более понятной и более подробной. Ну и еще раз, да, про экономию всего, не только ваших финансов, но и ваших нервов, ваших времени, сил. Знаете, это тоже очень много, мне кажется, таких видео уходит, когда как раз все стены в моей квартире оказались несущими боль и страдания, да, вот это вот все про ремонт. Или мы с мужем пережили ремонт и не развелись, вот это вот тоже история. Вот, чтобы всего этого как раз и не было, дизайнеры вам в помощь. Ой, тут
Тут какое-то видео. Что с ним происходит? Вот. Это когда, да, запрашивают просто, сколько будет стоить наш ремонт абстрактно. Ну, без дизайн-проекта абстрактная сумма и будет, собственно говоря, потому что пока не очень понятно, да, что делать. А когда есть проект, четко понятно, что нужно делать. Итак, в итоге, что хочется сказать? Не стоит экономить, если вы делаете ремонт для себя. Да? Мы сейчас говорим о ремонте для себя, капитальном ремонте на длительный срок. Экономить не стоит, потому что вся эта экономия вам выльется, скорее всего, в дополнительные траты где-то потом в дальнейшем. Опытные строители – это залог не только качества, но и вашей безопасности. Да? Помним про залив соседей, пожары, еще какую-то историю про все, что у нас скрыто, да, где-то внутри. Я уже не говорю о том, что видно потом, когда, не знаю, некачественно сделанные углы стен, или вы ставите шкаф, а стена у вас вот так вот заваленная, и там просто щель огромнейшая. Да, вот к низу сверху большая, а снизу маленькая щель. Вот прекрасно. А каждый день это наблюдать тоже такое себе удовольствие, по-моему. А переделывать, соответственно, это опять же дополнительные траты. Хорошие поставщики помогут вам, опять же, с качественным товаром, который в дальнейшем у вас не выйдет из строя через какой-то короткий срок, а прослужит вам долго и без каких-либо проблем и трудностей. Ну и последний пункт – это обращайтесь к дизайнерам за дизайн-проектом, помогут вам уложиться в ваш бюджет и распределить его по этапам.